Ой, пошли, пошли.
красавчики и красоточки. Палки вот сюда надо рубить. И привязывать и тоже к кому-то. Нельзя. Что тебе там надо?
Молодец. Сидеть. Сидеть. Я жду. Сиди. Сидеть. Сидеть. Пуля. Нормально пахнет, кому-то налуплю. Нет. Все ждем. Сидеть. Пуля. Пуля. Хто ви там не видали? Пуля. Ее интересует другой берег. Ее этот вообще не интересует берег с этой едой. Нет, все-таки интересует. Будь здоров. Костер перенеси сюда. Господи, какой уж сам себя испугался. Голос. Голос.